First of all, I offer my Sastan Dandavat Pushpanjali, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Paramarada Tama Guru Pada Padma, Nityalila Pravishta Om Vishnu Par Kashto Tarasatasi, Rupa Anuga Acharya Varya, Sila Bhakti Vedanta Narayana Госвами Махарадж. Прежде всего я предлагаю свою шаштанду Дандават Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя, Нитялилы Правишты Ом Вишнупада, Штотарашата Шри, Рупа Нога Чарья Вари, Шилы Бхакти Веданты Нарайана Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранам лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to Pujapad Sri Madhusudan Maharaj and all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis, Vanchakalpatruvesta, Kripasindubayavata, Putitam Pavya, Vaishnavi Vyonamo. Сила Гурудев ки. I know that I have no qualities at all, but my Guru Pada Padma has sent you all to save me. Я знаю, что у меня нет никаких достоинств, но мой
Гуру Пада Падма прислал вас всех ко мне, чтобы помочь мне и спасти меня. Whatever power you experience, whatever sweetness you are tasting, this is only because I try to repeat the words of my Gurudev. Вся та сладость, которую вы ощущаете, и сила, которую вы ощущаете духовно, это все происходит благодаря, исключительно благодаря тому, что я старательно пытаюсь повторять слова своего Гурудева. So on our final evening of our Parikrama this year in Navadvip Dham. И в этот завершающий вечер нашей Навадвип Дам Парикрамы. Share with you very beautiful and confidential teaching my Gurudev has said about the glories of Navadvip. Хочу поделиться с вами сокровенным учением, которое Шрила Гурудева поведал по поводу Шри Навадвип Дамы. It is very profound and very rare. Это очень глубокая реализация, очень редкая. Those who realize this, те, кто осмыслят эту идею, who understand this Siddhanta, и поймут эту Сиддханту, very few in this world. Но мало кто может воистину осмыслить эту Сиддханту. You know that Sri Chaitanya Mahaprabhu performs his leela here in Navadvip Dham. Chaitanya Mahaprabhu являет свои игры тут в Навадвипа-дхаме. And just before his 25th birthday, he left and accepted the renounced order, and then he went to stay in Jagannath Puri. Накануне своего 25-летия он покидает Навадвипу, убегает отсюда из дома, получает саньясу и перемещается жить в Джаганатха-пури. From there, he went to South India. Из Джаганатха-пури он отправился путешествовать по Южной Индии. And on the bank of Godavari, he met with Рой Рамананда. И на берегу реки Годавари он повстречался с Рой Раманандой. Now we know that Sri Krishna has appeared as Gauranga Mahaprabhu to fulfill his the three unfulfilled desires for which he had a great greed. Мы знаем, что Гауранга Махапрабху это сам Шри Кришна, который принял облик Гауранги Махапрабху и явил эти лилы, чтобы исполнить три желания, которые он не мог исполнить в Кришна лилах. So when he was in Navadvip Dham, he received he went to Gaya, he received diksha and came back. То есть Нимай Пандит, отправившись в Гаю, получил духовное посвящение и вернулся обратно сюда. And now he was absorbed in the Харинам Санкиртан. И все время был пел Харинам Санкиртану. He was Trinadapi Sunichina more humble than a blade of grass. Он стал Trinadapi Sunichina смирение стебелька травы. He was full of lobe, greed. Он был преисполнен стремления. Tatrolyam apimulam ekalam. Greed is the price to attain bhakti rasa. Это лобха и есть цена, за которую можно приобрести бхакти расу. But still, his three desires were not fulfilled. Но все же три его желания оставались неисполненными. So he left Navadvipa and took sannyas. Он ушел из Навадвипы, принял саньясу. And still, having accepted the renounced order of life, still his three desires were not fulfilled. И даже став саньяси, все равно не смог исполнить свои три желания. So by this, Mahaprabhu is giving us a teaching. То есть этими лилами Махапрабху преподносит всем урок. You may have Харинам. У вас может быть Харинама. You may have Дикша. У вас может быть Дикша. You may be Trinadapi Sunichina more humble than a blade of grass. И вы действительно можете быть очень смиренными. You may even take sannyas. И вы можете даже получить саньясу. But to attain Sri Chaitanya Manobishtam, the innermost heart desire of Chaitanya Mahaprabhu, still not possible without Брадж Расик Вайшнав Санга. Но осуществить вот эту манобишту Гуранги Махапрабху невозможно без помощи Брадж Расика Вайшнава, без общения с Брадж Расика Вайшнава. Махапрабху heard from the Сарвабхаума Бхаттачарья. Когда Махапрабху узнал от Сарвабхаума Бхаттачарьи, Пури, he told him, well, there's one Vaishnav named Рой Рамананда. Сарвабхаума
Бхагаватачари однажды в разговоре с Махапрабху упомянул, есть такой великий вайшнав Рой Рамананда. When I was a Mayavadi, I used to make jokes with him. Он признался, когда я раньше был Майавади, я все время издевался над ним, отпускал шуточки в его. But now I realize Рой Рамананда is Param Rasik Vaishnav. Только теперь я понимаю, что Рой Рамананда Param Rasik Vaishnav. There is no comparison in the whole world. Вайшнав высшего ранга, нет ему равных в мире. Hearing this Chaitanya Mahaprabhu became услышав эти слова, Махапрабху тут же заинтересовался повстречаться с Рой Рамананда. In order to fulfill my three desires, I need Braj Rasik Vaishnav Sangha. Он понимал, что ему нужно искать такую саду сангу, общение с Брадж Расик Вайшнав, чтобы осуществить свои три желания. So outwardly, he made an excuse. He told everyone, "Oh, I am going to South India to try to find my brother Vishwaroop, who took sannyas and went to South India many years ago." Он придумал предлог такой внешний для всех, что мне надо отправиться в Южную Индию, чтобы разыскать своего брата Вишварупу, который принял сannyas и где-то потерялся там в Южной Индии. But really, на самом деле, he was searching out Рой Рамананда. Ему было жизненно необходимо найти Рой Рамананду. And by the arrangement of Yoga Maya. И по милости Йога Майи. They met without a plan. They met on the bank of Godavari. Даже не без всякого плана и без всяких усилий они повстречались на берегу Годавари. Рой Рамананда и Чайтанья Махапрабху. Now someone may say, but Чайтанья Махапрабху has association in Навадвипав, Сваруп Дамодар Госвами. Как кто-то может сказать, но в Навадвипе Махапрабху уже общался со Сваруп Дамодаром. So who can be more Браджа-Расик than Сваруп Дамодар Госвами? Кто может быть более Браджа-Расик Вайшнавом, чем Сваруп Дамодар? Because he is the incarnation of Лалита Сакхи. Он инкарнация самой Лалиты Сакхи. But this is the thing. Но вот в этом как раз и нюанс заключается важный. Мришабанудади Навасасилеки Лалита Саки Куна Рамита Вишалки. The meaning is that just as the moon takes birth from the ocean, подобно тому, как луна всходит над океаном. So in the same way, Shrimati Radhika has risen from the milk ocean of the love and affection of Vrishabhanu Maharaj. Shrimati Radhika взошла из молочного океана любви Вришабану Махараджа. Oh, a young girl will be very lovely if she has been nourished and loved so much by her father from childhood. Та девушка, которая была воспитана и взлелеяна любящим отцом с раннего детства, будет замечательной девушкой. So, Vrishabhanu Dadi Navasasilaki, Lalita Sakhi, here the word Lalita Sakhi means Radhika. Lalita Sakhi в этом баджане означает Радику. The friend of Lalita. Lalita Sakhi, то есть подруга Лалиты. Guna. Guna. Radhika's qualities. То есть качество Радики. 25 prominent qualities. Например, 25 главных трансцендентных качеств. Lalita Sakhi, Guna, Ramita, Vishakhi all reflected in her very dear friend Vishakha. То есть все эти качества отражены в ее любимой подруге, близкой подруге Вишаке. Lalita Sakhi is 27 days older than Radhika. Lalita Sakhi старше Радики на 27 дней. So she is more experienced and mature. Мудрее, старше и опытнее. She is Pragalba, very bold. Pragalba, она очень такая прямолинейная. And Adhira, that means impetuous. У нее очень volatile. Вспыльчивый характер такой, темпераментная она. But Radhika is Dhira-Adhira, mixture of a sober and a volatile. А Радика другая по природе, Dhira-Adhira, то есть она как смесь и спокойствия, и вспыльчивости. Radhika is not Pagalba, bold and experienced, but she's also not Mugda, naive and gullible. То есть Радика, она не такая, как Лалита, прямолинейная и даже агрессивная, как Лалита может быть Прагалба, но Радика при этом не полная такая наивная, глупенькая девочка. Radhika is in the middle category, Madhyanaika, Dhira-Dhira Madhya.
То есть Радика соединяет в себе самое лучшее этих спектров чувств. То есть она Мадья Найка. So Вишака Сакхи is born on the same day, same time as Radhika. А Вишака родилась в один день с Радикой, почти в одно и то же время. So the qualities of Radhika, they are present in Vishakha Sakhi. Качества Радики присутствуют в Вишаке. Now, они очень похожи с Вишакой. In Рагануга Бхакти, в Рагануга Бхакти, if we want to perfect a particular mood, очень важно, если мы хотим усовершенствовать определенную паву, then we'll have to associate with a person who is in that very mood. То очень важно общаться с вайшнавом, который находится в этом, уже утвердился в этой паве, в этом настроении именно. If you are aspiring for Radha Dasyam to become the maidservant of Radhika. То есть если вы стремитесь развить себе Radha Dasyam, стать служанкой Шримати Радики, then Vaishnavas, we give honor to them. But if they are in Sakya Rasa, then they cannot bring about, nourish your sambandha with Radha and Krishna. То нам не помогут даже очень возвышенные вайшнавы, которые находятся в Сакья Расе. So we respect them. Издалека, но мы тесно не общаемся с ними, потому что их настроение не поможет нашему. Because this is one of the qualities of the Radhikas and Sakhis, they very much have great love for Krishna's friends. То есть одно из качеств подруг Радики, что они с любовью и уважением относятся к друзьям Кришны. But if you want to perfect a particular mood, then Srila Rupa Goswami Pad says, Sajataya Shayai Snigde Sadhu Sangha Sutopare. Then your sadhu sangha should be significantly more advanced than yourself, should be very affectionate to you, and sajatay ashay, the ashay, should be in the same mood that you are aspiring for. И поэтому нужно мудро относиться к этому моменту. Рупа Госвами объясняет, что такое саду санга, что саду должен тот, с кем вы общаетесь, вайшнавам, должен гораздо во много раз превосходить вас по духовному росту, должен с любовью относиться к вам и желанием помочь вам, и также должен быть в том же настроении, которое вы пытаетесь культивировать. So here in Gaur, Аша должна быть одинаковой. In this Gaur Lila, what mood is Gaura trying to perfect? В Гора Лили какое настроение пытается усовершенствовать Гора? The mood of Radha. Radha. Настроение Радхи он пытается познать. And this is why he went to search out Roy Ramananda. И поэтому именно он отправился разыскивать Рай Рамананду. Because Roy Ramananda is the incarnation of Vishakha Sakhi, Dhira Dhira Madhya Naika, this mood. Потому что Рай Рамананда это сама Вишакха Сакхи в Гора Лилах. Дира Дира Мадья Найка. By hearing the instructions of Ramananda Rai. И уже слушая наставления Рай Рамананды, Mahaprabhu's mood became perfected. То есть настроение Махапрабху стало совершенствоваться и зреть с помощью наставлений Рай Рамананды. And there, before Ramananda Rai, и прямо перед глазами Рай Рамананды, Пайлей деки тома саньяси суруп Эбе ама тома деки шама гопаруп. Ramananda Rai said, oh, before I was looking at you and I saw a sannyasi. Рамананда сказал, до этого я смотрел на тебя и видел перед собой саньяси. But now I am looking and I am seeing a very charm, beautiful complexion cowherd boy. Сейчас я смотрю на тебя и вижу перед собой пастушка с телом цвета шьям. And right next to him I am seeing a Kanchana Putalika. И рядом с ним я вижу золотую куклу. A golden doll. Золотую куклу рядом с этим пастушком. So this is the Paroksha Vaad. То есть, ну это. That means in that he's seeing Radhika. Поэзия, то есть он видит Радику. But he's speaking indirect poetic expression. Но выражается скрытым образом. I see Kanchana Putalika, a golden. Kanchana Putalika, вижу золотую куклу рядом с ним. And her effulgence is spreading and covering your effulgence. И вижу, как ее золотистая аура начинает расходиться в стороны и накрывать тебя. And now you have become golden. И ты становишься золотым. So, Ramananda Rai saw how Chaitanya Mahaprabhu became
Radha Krishna and then became Rasaraj Mahabhav Swarup. И Рай Рамананда увидел, как Махапрабху стал Радхой Кришной, а потом Расарадж Махабхав Сварупой. And Ramananda Rai fainted. И Рай Рамананда просто потерял сознание от этого видения. After some time, Ramananda Rai opened his eyes. Через некоторое время Рай Рамананда пришел в себя. Махапрабху said, "Shh." Махапрабху сказал ему: "Don't tell anyone." Никому не рассказывай. Because they may make jokes. Иначе будут подшучивать над тобой. He said, "My golden complexion." Мое золотое сияние is due to the touch of Srimati Radhika. Возникло от прикосновения Шримати Радики. But you should know, she never touches anyone but the son of Nanda Maharaj. Но ты должен понимать, что она не трогает никогда никого, кроме сына Нанды Махараджа. Don't tell anyone. Но ни с кем не делись этим. So this Rasaraj Mahabhav Swarup, seeing Radha Krishna and how they come together, become Mahabhav, was a tremendous, unprecedented realization of Ramananda Rai in Godavari, South India. И вот эта реализация, вот это откровение Рай Рамананда получил там на реке Годавари. Расарадж Махабхав Сварупу, читание Махапрабху, соединённое в форму Радхи Кришна увидел. Санчарья Рама Пидабхакта Мегхей Srila Krishna Skaravaj Goswami Pad is saying that Chaitanya Mahaprabhu, Ramananda Rai, is like a cloud of Bhakti Siddhanta. The nectar of all conclusions of bhakti. Кришнадас Кавирадж Госвами сравнивает Рай Рамананду с тучей, которая несет в себе всю таттву сиддханту, все философские принципы. And Krishna. А Кришна. Is like that is Mahaprabhu here, an ocean of rasa. То есть Махапрабху это океан расы. And when they met. И когда эта туча повстречалась с океаном. That was a very very auspicious moment. Like the time of Swati Nakshatra. Это было стало благодатным моментом, как когда луна находится в созвездии Свати. Yes, when the moon comes into the constellation of Swati. Когда луна заходит в созвездие Свати Накшатры. So the in Vedic poetry it's understood that when rain falls from a cloud at the time of Swati Nakshatra, it causes jewels to appear in the ocean. Считается, то есть в ведической науке считается, что когда идет дождь во время вот пребывания Луны в Накшатре Свати, то драгоценные камни появляются на дне, то есть самоцветы проявляются на дне океана в это время. So, in this way, Ramananda Rai is like a cloud. То есть Рай Рамананда как туча. Mahaprabhu is like the ocean of rasa. Махапрабху океан расы. But when they meet, then the Харикатхар is like the rain. Когда они повстречались, Харикатхара и Рамананды стало дождем. And then the jewels of realization came in the heart of Chaitanya Mahaprabhu that he never had before. И благодаря этому дождю вот эти сокровища самоцветов проявились в сердце Чайтаньи Махапрабху, вот эти реализации, которые прежде были неведомы ему. And by those jewels, he went back to Puri, to the Gambira, and then he relished those jewels, and in this way fulfilled his three desires to realize Radhika's path. И вот эти сокровища помогли ему в Гамбире уже осознать настроение, любовь бабушки, мать Радики и исполнить три желания. То есть познать величие любви Шримати Радики, ту сладость, которую лишь она воспринимает Шри Кришне, и ту радость, которую она испытывает, когда она осознает сладость Кришны. So when we see Gaura Lila in this way, there's a progression. И когда мы рассматриваем Гора Лилу с такого ракурса, мы видим прогрессию. At first, he is a logician. Сначала он логик, doing vidyavilas. Ученый, он увлекается грамматикой, логикой. Then he becomes a Vaishnava. Потом он становится вайшнава. And he develops prem. У него появляется, он достигает премы. And this prem is developing prem, snaya, man, pranaya, rag, anuraga, going up and up. Према начинает развиваться до высших этапов. And after hearing from Roy Ramananda in Godavari, he comes back to Puri, and in the Gambira, then he fulfills his desires. И уже после саду санги с Рай Рамананды он возвращается в Гамбиру, и тогда исполняет свои три желания. And therefore, the highest place of Gaura Lila
is Jagannath Puri. И поэтому наивысшее место гора Лилы это Джаганнатха Пури. Yes. No, but everyone thinks like this. Но все думают так, что это высшее место, потому что там в мире Махапрабху осознал. Махапрабху fulfilled these three desires there, so Jagannath Puri is highest. Многие вайшнавы так считают, что Джаганнатха Пури это высшее место. Which dham is the highest? Navadvip dham. Navadvip dham ki. Yeah. But how can that be possible? Как понять, что наш Гурудев объясняет, нет, Навадвип дама это высшая дама. The reason is this. Причина этому следующая. Гора Лила has two aspects. В Гора Лиле есть два аспекта. Пракат Лила, the Лила which is manifest in this world. Пракат Лилы, Лилы, которые видимы в этом мире, проходят тут. Апракат Лила, that is the eternal pastimes going on in Nitya Navadvip Dham. И Апракат Лилы, вечные Лилы Гауранги, которые проходят в Апракрита Навадвипа Дхаме. Now, in his Prakat Lila, Prakat he has the pastime of going through the stages of bhakti and seeking out Rasik Vaishnava Association and everything to show us the path. How we have to do bhajan, because this Gaur Lila is Parishish Lila, but it's also called Bhajan Lila. То есть, как мы уже слышали, что Gaur Lila это Parishish, это послесловие Кришна Лилы. И в прокат лилах, в проявленных лилах Гауранга показывает нам хронологическую последовательность духовного развития. Как сначала он не был вайшнавом, потом он стал вайшнавом, потом он постепенно зреет, потом он общается с Раджа Расик вайшнавом и достигает совершенства. То есть он показывает пример нам всем, потому что Гора Лила это не только Паришишта Лила, но также это называется Баджан Лила. So Баджан Лила means it's a pastime where Krishna is absorbed in bhakti. То есть это те лилы, в которых Кришна погружен в бхакти. Not like the Gauranga Nagaris say that Gauranga Mahaprabhu is enjoying Madhurya Rasa with the Brahmin girls in Navadvip. This is quite wrong. Не вот эти выдумки Гауранга Нагари, последователей вот этой философии, то, что Гауранга Махапрабху наслаждается раса лилами там с девушками прямо. Это, ну, это выдумки, это нелепо и глупо. If you be the object of Madhurasa, then you become sham again, because every rasa has a color. Потому что как только Гауранга Махапрабху стал бы объектом Мадурасы, романтической любви, он тут же бы преобразился в Кришну, стал бы цветом шьям, потому что каждой расе, каждому настроению любви соответствует определенный цвет. Anuradhi Radha Padambodha Renum Anasritya Brindadavi Tatpadankam Asambhasitat Bhava Gambira Jitan Kuta Shama Sindhu Rasasyavaga Shama Sindhu. Sham is another name for Madhuras. Madhuras is also called Shamaras Shyam. Or Shringaras. Цвет Кришна, цвета Шьяма. Это синоним Шрингарасы, то есть романтической любви. Поэтому он именно такого цвета. So, if the Swarup is golden, если Сварупа Господа золотая, Гуранги Махапрабху, that's because Mahabhav has the color of gold. Это потому что Канчана Гауранги Радхе Бриндаванишвари. Именно потому что это цвет Махабавы Шримати Радики. So if it's Gauranga, it's Bhajan Lila. Поэтому знаете, если это Гауранга, это Баджана Лила. So, Gauranga Nagaris, if you are listening. Если нас слушают представители Гауранга Нагари. Please come back in the Gaudiya Sampradaya. Пожалуйста, вернитесь обратно в Gaudiya Vaishnavскую Sampradaya. So. We are discussing this Gaur Lila, Prakat Lila Mahapu is going through the stages. То есть Prakat Lila Mahaprabhu показывает нам вот эти этапы, через которые типичные преданные проходят в своем духовном поиске. That is to teach us. Это для нас. So that is called the Bahiranga Karan. Это Bahiranga Karan. The external cause for Mahaprabhu's appearance. Внешняя причина явления читания Махапрабху. Here, Bahiranga does not mean material. Bahiranga в данном контексте не значит что-то материальное. Here it means only for the benefit of others. Bahiranga в этом контексте означает для блага других. But why does the Gaura Swarup appear? Why does Gaura Swarup exist? Но почему вот эта сварупа Гауранги существует? The Antaranga Karan.
какая и внутренняя причина для Sri Radhaya Pranayama Hima, to taste the nectar of Radhika's prema. Чтобы вкусить нектар премы Радхи. So in this Prakat Lila, Sri Chaitanya Mahaprabhu has the pastime of going through the stages to teach us. Прокатлили Махапрабху проходит вот эти этапы духовного совершенства, чтобы показать своим примером другим, как практиковать практики. But in the Aprakat Lila, но в своих вечных Aprakat Lila, he is always relishing Radhika's bhava. Он всегда вкушает бхаву Радхи. In Navadvip, находясь в Навадвипе, he doesn't need to go to Puri. Ему не надо покидать Навадвип и отправляться в Пури. You know, Mahaprabhu said to Rupa Goswami, Krishna nyor yadu sambhuto na punast sostata para brinda banam pratyaja sakvachinnaiva gacchati. Mahaprabhu сказал Рупе Госвами, Krishna, the son of Nanda Maharaj, never leaves Vrindavan. Not one step. Mahaprabhu сказал Рупе Госвами, сын Нанды Махараджи, Кришна ни на шаг не отходит от Вриндавана. So in the same way, Sachinandan Gohari never takes one step out of Navadvip Dham. Нужно понимать, что аналогичным образом Сачинандан Гохари ни на шаг не отходит от Навадвип Дхамы никогда. The Aprakat Lila, the Nitya Lila, eternal Lila of Mahaprabhu is going on here. Нитья Лила и Чайтанья Махапрабху проходят в Навадвип Дхаме. And Mahaprabhu is going, taking sannyas and going to Puri is Naimittika Lila. А Махапрабху, покидающий Навадвип, отправляется в Джаганатхапури, это называется Наймитики Лила. That means the occasional pastimes having a particular cause, purpose. То есть это периодическая лила, которая происходит с определенной целью. Наймитики Лила. Наймитики Лилы. So just like in the spiritual world, there's no birth of Krishna there. Аналогичным образом, в духовном мире нет рождения Кришны. Krishna doesn't leave Vrindavan with Akrura. Кришна не уезжает из Вриндавана с Акрурой. Это примеры Наймитика Лил. Krishna's Ashtakali Lila is going on. В Нитья Лила. Кришна проходит Ashtakali Lila. So in the same way, in Nitya Navadvip Dham, Mahaprabhu's Ashtakali Lila is going on. Аналогичным образом, в Навадвипа Дхаме проходит Ashtakali Lila Чайтани Махапрабху. In which Чайтани Махапрабху is absorbed in remembering Krishna's Ashtakali Lila, but this time from the point of view of Radhika. То есть читание Махапрабху в своих Ashtakali Lilах погружен в памятование лил Ashtakali Lil Кришны, но с ракурса восприятия Шримати Радхики. So those who are very advanced, продвинутые возвышенные вайшнавы, they can see, they can experience the Aprakat Lila in the Prakat Lila also. Они видят Aprakat Lilы в Prakat Lilах, в проявленных лилах. So the idea that Mahaprabhu is going through the stages, this is a more outer vision. И поэтому вот эта сама идея, как Махапрабху из Нимай Пандита, ученого, становится Бабук Нимаем, а потом дальше читание Махапрабху, это внешнее восприятие лил. Those who are very advanced, they can see, even in the Prakat Lila here, in Navadvip, how the Aprakat Lila is going on, and Mahaprabhu is completely happy and he never wants to leave now. То есть возвышенный вайшнав, даже размышляя над Прокат Лилами Господа Гауранги, он видит его вечные лилы, как они проходят тут, в Навадвип Дхаме. Why? Почему? Because there's someone here in Navadvip who is really Sajataya Saisnikdei Sadhu Sangha Sutobarei. That is Gadadhar Pandit. Потому что тут есть лучшая Sadhu Sangha для Махапрабху, это Gadadhar Pandit. Understand? Вы поняли? Now, my Gurudev explained this. My Guru, maybe not everybody understands. Everyone will not understand. Okay. But just listen, I am planting something in your heart. Take care of it after 20 years. То есть, мой Гурудева объясняет. So, Gurudev explained. In the Sanat Kumar Samhita, Sanat Kumar Samhita, there, Sadashiv, Sadashiva is giving instructions to Sanat Kumar. Дает наставление Санатну Кумаре. The question is this: I have heard that Krishna never leaves Vrindavan. То есть вопрос заключается в следующем: я слышал, что Кришна никогда не покидает Вриндаван. That Krishna in Dwarka or in Mathura is Mathuresh Krishna. Что тот Кришна, который находится в Двараке и в Матуре, что это Матуреш Кришна. That is Krishna's Vaibhav Prakash. То есть Vaibhav Prakash Krishna. That is the
Vasudev Krishna. То есть это Vasudev Krishna. So why is it that when Krishna leaves Vrindavan, then Radhika is crying for Vasudev Krishna? Если это не Кришна, то почему тогда после того, как он покидает Вриндаван, Радика рыдает по Васудеву Кришне? So then Sadashiv gave the answer. Sadashiva отвечает. He said, Shakti samyogini kama, bama shakti vyogini, ladini kirtida putri, chayvam brada trayam braje, mama praneshwara krishna, chaktva brindavanam kochit. It means that Shrimati Radharani has three aspects. Sadashiv объясняет, что у Радики, Шримати Радхарани, есть три проявления. They are called Samyogini, Samyogini, Viyogini, Viyogini, and Ladini or Kirtida Putri. Их Ладини или Киртида Путри, дочь Киртиды. So Samyogini is also called Kama. Samyogini тоже называется Kama. Viyogini is also called Bama. Viyogini называют Бамой. And Ladini is called Kirtida Putri. Ахладини зовется Киртида Путри. The daughter of Киртрани. Дочь Киртиды. So, understand? Samyogini, Viyogini, Ladini. Три проявления Радхи. Самьогини, Виогини и Хладини. Or in other words, Кама, Бама and или Кама, Бама, Киртида Путри. Киртида Путри. So, Радика, who is eternally in Vrindavan, with Krishna always playing, Mama Praneshwara Krishna Chaktva Vrindavanam Kachit. My Krishna is my pran and he never leaves me. Радика. Киртида Путри, это та Радика, которая вечно живет во Вриндаване, в Нитилилах, со своим возлюбленным Кришной, и знает, что Кришна ее никогда не покинет. That is original Radhika. Это изначальная Радика. Known as Ladini or Kirtida Putri. Которая известна как дочь царицы Киртиды. When see Krishna goes to Mathura. Когда Кришна прокат лила отправляется в Матхуру, that Radhika is left behind in Vrindavan, weeping, crying all the time and talking with the bumblebee. Her name is Bama or Viyogini Radha. Та Радика, которая остается позади во Вриндаване, которая рыдает в разлуке с Кришной, которая разговаривает со шмелем, когда, ну, как я застал в этом разговоре Удава, это Бама, это Виогини Радха. Then that Radhika, who, when Krishna from Dwarka goes to Kurukshetra and Radharani herself leaves Vrindavan and goes to Kurukshetra, that is Radhika's third expansion called Samyogini or Kama. Третье проявление Радхики, Самьогини, это та Радха, которая сама покидает Вриндаван, когда Кришна из Двараки отправляется на Курукшетру, она отправляется тоже на Курукшетру повстречаться с ним. So, Shakti Samyogini Kama, Bama Shakti Viyogini, Ladini Kirtida Putri, Chaivam Radha Trayam Braje, Mama Praneshwara Krishna, Chakta Vrindavanam Kuchit. The words of Sadashiv. Это слова Sadashiva. Now, is this clear to everyone? Это понятно? Now we know that who is Mahaprabhu? Radha Bhava Dyuti Sulavalitam Nomi Krishna Surupam. It's Krishna in Radha Bhav, that is Chaitanya Mahaprabhu. Мы знаем, кто такой Чайтанья Махапрабху. Это Кришна в настроении своей возлюбленной Шримати Радики. But there are three aspects of Шримати Радики. Но у Радики есть три проявления. So, when Chaitanya Mahaprabhu is in South India meeting with Ramananda Rai, this is Krishna in the mood of Samyogini. И Махапрабху во время своей встречи с Рай Раманандой в Южной Индии, это Кришна в настроении Самьогини Радхи. When Chaitanya Mahaprabhu is in Jagannath Puri, this is Krishna in the mood of Viyogini Radha. Когда Чайтанья Махапрабху живет в Гамбире, в Джаганатхапуре, это Кришна в настроении Радики в разлуке, Виогини Радхи. And when Gaura is in Navadvip Dham, he's in the mood of Ladini Kirtida Putri, original Radha. Но когда Гаура Хари является своей вечной лилой в Навадвипадаме, это Кришна в настроении дочери Киртиды моей. So Navadvip Dham is the supreme Dham.
Gaura Lila here is a supreme Lila, and this is why we never worship the deity of Mahaprabhu with the shaved head. We always worship as the Nadia Bihari Goranga Mahaprabhu Sachinandan in Navadvip. Because that's Nitya Swarup, not Naimitik Swarup. Вишвамбармишра – это вечное сварупа читания Махапрабху. Навадвип Дама занимает наивысшее положение. И Махапрабху никогда не покидает Навадвипу, поэтому вы увидите на всех алтарях везде, что мы никогда не поклоняемся в виграхе читания Махапрабху с бритой головой в шафрановой одежде саньяси, что всегда Махапрабху – это Надия Бихари. Yes. So, the Leela here in Navadvip is superior. We can understand that by another measurement as well. И мы можем дойти до этого же вывода другим способом, того, что лилы, проходящие в Навадвипе, они выше. When it comes to the Leela of Sri Krishna, by what measurement do we understand the Leela to be superior? Как мы измеряем лилы Кришны, чтобы понять, какие лилы выше? Why is Vrindavan Dham superior to Mathura and Dwarka? Почему Vrindavan Dham считается превосходит и Матуру, и Двараку? Because the highest lila is that lila which is more sweet. Чем слаще лила, тем она выше. Мадурья Бхагават са Браджа койло парича Таха шука пьясера нанна Тахи сука пьясера нанна Chaitanya Mahaprabhu told to Sanatana Goswami, Sanatana Shiksha, the essence of Bhagavata, the essence of Godhood is not Aishwarya, Aishwaryasya, Samagrasya, Viryasya, Yasasasraya, Jnana, Vairagya, Yaschaiva, Sanam, Bhagana, Mitingana. This is not the essence of Bhagavan. Суть Бога, эссенция Бога, это не Aishwarya, не вот это великолепие, божественности, всемогущий, всеведающий, вездесущий. Это не есть главное в Боге. Madhurya Bhagavata, the essence of Bhagavata is his sweetness. Главное в Боге черта – это сладость. And what is sweetness? В чем заключается сладость? Шрила Вишванатха Чакраварти Такур in Врагаватма Чандрика. Врагаватма Чандрике, Шрила Вишванатха Чакраварти Такур. He has given the definition of Madhurya sweetness. Дал определение Мадурии. Маха Айшварасья. Маха Айшварасья. Дьоутане. Ва Адьоутане Ча. Нарават Лила Туа Ан Атикрамо Мадурьям. Что такое Мадурья? Объясняет Вишванатха Чакраварти Такур. The meaning is this. Маха Айшварасья Дьоутане Ва Адьоутане. Whether great Aishwarya opulence is manifested or not manifested. Присутствует Aishwarya или не присутствует. But when the Leela, the pastime, does not transgress the boundaries or the limitations of a human-like pastime. То есть, невзирая на присутствие или отсутствие Aishwarya, если Лилы не переходят рамки естественного человеческого поведения, человеческих возможностей. Then it's called Madhurya. То эта лила называется Мадурья. For example, when Krishna killed Putana. Например, когда Кришна убил Путану. Great Aishwarya was manifested. Конечно же, в этой лиле явлена великая Aishwarya, божественная сила. Putana had the strength of 10,000 elephants. Путана была сильнее 10,000 слонов. She had all yoga siddhis. She could change her shape. Она была мощной йогиней. Она могла менять свой облик. Fly in the sky. Она могла летать.
But how did Krishna kill her? Но как Кришна убил Путану? Just like a baby just sucked her breast. Как обычный младенец просто сосал ее грудь. He didn't manifest four arms. Он четыре руки не проявлял. He didn't call chakra. Не призывал чакру, чтобы пробить ей голову. He was just like a baby. Он себя вел как обычный ребенок. So that's Naravat Lila Twa Anatikramo Madhuryam. Atikram means to transgress. Anatikram, to not transgress. Naravat Lila Twa Anatikramo Madhuryam. When the Lila is Naravat, like a human being, and not transgressing that, it's called Madhurya, sweetness. Анатикрам. Тут нет, Кришна не переходит никакие рамки человекоподобного поведения. And эта лила считается Мадурья лилой. Aishwarya means when the activity is the transgressing the limitation of any human being or demigod, it is called Aishwarya. Aishwarya — это когда поведение превосходит возможности человека или полубога, то есть что-то сверхъестественное происходит. So it does not mean that in Madhurya there's no Aishwarya. Это не значит, что в Мадурья лилах отсутствует Aishwarya. Maha Aishwarya sya jyotane va ajyotane. The great opulence may be manifest or may not be manifest. Maha Aishwarya может проявляться, может не проявляться. But Krishna's behavior should be like ordinary human. Если Кришна ведет себя как обычный ребенок или обычный юноша, эта лила считается Мадурья лилой. So when we analyze, when we compare Navadvip Dham to Jagannath Puri. Если сравнить лилы Гауранги Махапрабху, которые прошли в Джаганнатха Пури и в Навадвип Дхаме, then what do we find? То какие выводы можно сделать? Nimai Pandit is waking up in the morning. Nimai Pandit просыпается рано утром. He is taking bath in the Ganga. Омывается в Ганге. He is doing puja of Adoksha's Vishnu. Проводит пуджу Адоксаджа Вишну. Then he is meeting with his associates and doing Nagar Sankirtan. Встречается с преданными, идет на Нагар Санкиртан. He is taking prasadam. Обедает. In the evening he goes, has all night kirtan in Shiva Sangha. Вечером уходит петь киртан во дворе дома Шривастакура. So human-like pastimes. То есть полностью человекоподобные лилы. Everyone calls him Satchinandan. Все его называют Шачинанданом. Son of Sachi, Jagannath. Son of Jagannath Sutta, son of Jagannath. Сыном Шачи, сыном Джаганнатха Мишры. Everything is very intimate and human-like. Все очень близкое, такое интимное, земное. Sweet. And in Puri? А в Пури? Sometimes Mahaprabhu is becoming 20 feet long. Иногда тело Махапрабху растягивается, становится там длиной. Sometimes his arms are going inside and he becomes like a pumpkin, like a tortoise, Kurma Rup. Иногда конечности втягиваются внутрь туловища, он становится подобен черепахе, как принимает Kurma Rup. All his associates know that he's God. Все там знают, что это Господь. Rupa Goswami said, Hari Purata Sundara Tyuti Kadamba Sandipi. Oh, you are Hari himself, you have descended in this Kali Yuga to give mercy. Everyone saying Jai Jai. То есть Рупа Госвами прославляет его, говорит, ты сам Хари, который спустился в век Кали, и все преданные аплодируют. То есть все знают, что Гауранга Махапрабху — это Верховный Господь. So when we compare which dham is higher, Navadvip or Puri, поэтому если мы сравниваем превосходство одной дамы над другой, Puri Lila is very favorable for us. То есть Puri Lila очень благоприятна для нас с вами. But from the perspective of the Supreme Lord and His eternal associates, the Navadvip Dham is superior because it's more Madhurya. То есть субъективно для нас Пури лила она актуальней, но с ракурса объективного Навадвип Дхама и Господь в ней — это высшая реальность. In Navadvip Dham. Непревзойденная реальность. Nanda and Yashoda are there. В Навадвип Дхаме присутствует и Нанда Яшода. In the form of Jagannath Mishra Satyamata. В обликах Джаганнатха Мишры и Мамы Шачи. Where is Nanda and Yashoda in Jagannath Puri? А где Нанда Яшода в Джаганнатха Пури? Jagannath Mishra has passed away and Satyamata is a widow far away. То есть к тому времени Джаганнатх Мишра уже покинул, ушел из мира, а Мама Шачи вдова. All the 12 forests of Braja here in Navadvip. Where are the 12 forests in Puri? Все 12 лесов Браджа присутствуют тут в Навадвипе, а где мы их найдем в Джаганнатха Пури? So in this way, we have a greatest respect and we derive great benefit from Mahaprabhu's Prakat Lila going through the stages. Поэтому мы по нему с высочайшим почтением относимся к Джаганнатха Пури, к Шатрадаме. И вот этой прогрессии лил, который вел прокат лилах читания Махапрабху.
And the conversation of Ramananda Sambhad on the bank of Godavari and the revelation of Rasaraj Mahabhava is very high. И вот эти удивительные, возвышенные реальности, такие как Рамананда Самбад, разговор Чайтаньи Махапрабху с Рай Раманандой, этот особенный даршан, который Махапрабху явил Рай Раманандой, but none of these places can be equal to the glory and the sweetness and the prem of Navadvipa. Но невозможно приравнять ни эти места, ни лилы, которые прошли там, даже к одной капле сладости, присущей Навадвип Дамы. Си Навадвип Дама ки, Гауль Премананде. So I am only taking some remnant from the plate of my Gurudev. Это всего лишь я собрал крошки с тарелки моего Шилы Гурудева, то есть повторяю смиренно слова моего Гурудева.